Кризис, связанный с распространением коронавирусной инфекции, в 2021 году, безусловно, отразился и на работе таможенных органов. Но, несмотря на все сложности, должностные лица таможенного комитета продолжали выполнять возложенные на них функции, отметил, открывая коллегию, председатель ГТК Отар Хеце. В 2021 году таможенным комитетом была продолжена работа по укреплению международного таможенного сотрудничества. Основные усилия в рамках отчетного периода были направлены на реализацию пунктов программы формирования общего социального и экономического пространства между Республикой Абхазия и Российской Федерацией на основе гармонизации законодательства Республики Абхазия с законодательством Российской Федерации. В 2021 году в бюджет республики начислено таможенных платежей на сумму 2 миллиарда 732 миллиона рублей, что в сравнении с предыдущим годом больше на 836 миллионов. Плановый показатель выполнен на 127%. Платежи, взимаемые при импорте товаров в республику, составили 2 миллиарда 655 миллионов рублей, что составляет 98% от общего объема начисленных таможенных платежей в 2021 году. Основная причина роста взысканных платежей от импорта товаров – рост объемов налогооблагаемого импорта таких товаров, как горюче-смазочные материалы, подакцизные товары, машины, оборудование и механизмы. Платежи, взысканные при экспорте товаров из республики, составили 78,5 миллионов рублей. Объем внешней торговли Республики Абхазия за 2021 год составил 35 миллиардов 924 миллиона рублей, что в сравнении с аналогичным периодом 2020 года больше на 9 миллиардов 369 миллионов. То есть рост составляет 36%, а если сравнивать с 2019 годом, то рост наблюдается 38%. От общего объема внешней торговли импорт составил 29 миллиардов 864 миллиона рублей, темп роста 151%, экспорт составил 6 миллиардов 60 миллионов рублей, то есть здесь происходит спад на 11%. За отчетный период наблюдалось повышение уровня администрирования таможенных платежей, показатели которых по их начислению выше значения аналогичного периода 2020 года. Объем внешнеторгового оборота в прошлом году составил 35 миллиардов 924 миллиона рублей, что более чем на 9 миллиардов больше показателей 2020 года. В отчетном периоде участники внешнеэкономической деятельности, аналогично с прошлым годом, активно использовали процедуру периодического таможенного декларирования. Так, данная процедура была применена в отношении свыше 7 тысяч тонн экспортированных цитрусовых плодов, что составило порядка 34% от общего числа вывезенной сельскохозяйственной продукции за 2021 год. С подробными отчетами о проделанной работе за 2021 год выступили и другие начальники отделов Государственного таможенного комитета. Подводя итоги коллегии, первый вице-премьер-министр финансов Владимир Делба отметил, что показатели 2021 года и показатели текущего периода ярко демонстрируют о намеченных благоприятных предпосылках тенденции увеличения поступлений таможенных платежей в республиканский бюджет. В середине года стало наблюдаться поступления, превышающие квартальные задания, и тогда по согласованию с таможенным комитетом в бюджет были внесены изменения, увеличивающие доходы, плановые, я имею в виду, показатели по администрированию таможенных платежей на 178 миллионов рублей. И с этим заданием успешно справились бы. Вот за что я хочу выразить вам признательность. Это особая такая история, над которой стоит очень хорошо подумать, и ее нельзя забывать. Это те аспекты, которые позволили нам много чего в стране в 2021 году сделать за счет вот этих дополнительных доходов. Представитель Федеральной таможенной службы России в Абхазии Константин Козлов поблагодарил абхазских коллег за совместную плодотворную работу и взаимодействие в сфере таможенного сотрудничества. Важнейший вопрос подготовки кодекса к межведомственному, а потом и внутригосударственному согласованию. И в этом вопросе мы движемся согласно плана. Сложнейшая, кропотливейшая работа целого коллектива, группы, которая является интеллектуальной элитой двух систем таможенных органов Абхазии и Российской Федерации. Работа серьезнейшая по адаптации терминологии, правоприменение целых глав и статей к
действующему законодательству Республики Абхазия. И в этой работе, являющейся составной частью процесса гармонизации законодательства, вы показали себя истинными профессионалами. По итогам коллегии, работа Государственного таможенного комитета за 2021 год признана удовлетворительной. В рамках заседания коллегии был утвержден и план работы на 2022 год. Алика Трапш, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.